чуть поменьше, которая чуть поменьше. Это грот плюс генакер. То есть мы про одну и ту же яхту говорим с набором парусов. Грот плюс генакер. Здесь запишите в скобках, вам будет ясно. Это несимметричный спиннакер. То есть, если вот этот с такими двумя ушками спиннакер, слева-справа такие ушки у парашютика, то у генакера будет такое маленькое, одно пузатенькое, одно маленькое ушко. Вот такое, ну, почти что половинка от спиннакера. Значит, у него площадь примерно в 2,5-3 раза больше стакселя генакера, то есть он поменьше спиннакера, но побольше. Его преимущество, можно носить его не только на попутном курсе, но еще на галфинде. То есть диапазонник галфинд башта Фердинанд, он работает. Слушайте, вот эта штука рекомендованная, потому что не требует дополнительного гика. Он крепится к корпусу, иногда его выносят, поскольку с такой бушприт выделяя, вытаскивается, на бушприте носится. Он просто значительно удобнее в обращении, хотя дает чуть меньше превращения площади. То есть в одинаковых условиях спиннакер будет обгонять генакер, но генакер просто в больших диапазонах работает и просто обслуживание. Вот, но чуть меньше по площади. Следующий набор парусов на яхте. Это у нас грот. Грот никак не поменяешь. Он как есть, пошит, так и есть. И плюс генуэзский стаксель. Что такое генуэзский стаксель, который в обиходе говорится Генуя. Генуя его называют. И в принципе на всех проколочных чартных локах вот этот генуэзский стаксель стоит. Дело в том, что обычный стаксель это парусок, вот мачта, примерно идет до мачты. Где-то вот в этом диапазоне длина этого стакселя, он поднимается на карабинчиках, ну и ходит влево-вправо, чуть-чуть заходя на мачту. Генуэзский стаксель, это стаксель, это называется передний треугольник, он заходит на 50% за, давайте нарисую красненьким, за мачту, то есть он большой. И вот он переходит сюда. То есть это большой стаксель. Вроде бы понятная идея, надо все большие стаксели ставить. Но появился, новая технология постановки парусов появилась. Старые паруса поднимались и опускались на карабинчиках. Новые, вы видите, закручиваются на закрутку. Видите, черный барабанчик внизу, да? И когда вот эта технология закрутки появилась на барабанчик, что решили конструктора? Раз на барабанчик можно закрутить любую площадь, давайте им пошьем сразу стаксель на самый слабый ветер. И они пошили генуэзский стаксель по площади 150% от переднего треугольника. Если надо уменьшить размеры, не надо менять на стаксель номер 2, 3, 4 меньших размеров штормовой. Его просто закручивают на закрутку. Закручивают, и размер уменьшается на более сильный ветер. Какой недостаток у этого стакселя генуэзского? Да, он регулируется по площади на больше и меньше ветер. Да, он дает большую площадь, но он пошит, аккуратненько, для легкого ветра. То есть материал-то на разных стакселях был разный раньше, да? Чем сильнее ветер, тем материал был жестче. А это пошит с такой легкой ткани. Поэтому, когда погода приштормовая, большая просьба, не думать, что это панацея. Оставил на свой платочек, под ним идешь. Или совсем скручиваете стаксель, под гротом идите. Ну или имейте в виду, что он с мягкого сделан материала и может порваться при сильном ветре.
Но это вот сейчас распространенная идея с этими закрутками. И сейчас все стакселя генуэзские спереди, конечно, на 150% периметра треугольника. И вот этот стаксель называется генуи. А слово генейка, смотрите, очень просто. Генуэзский стаксель и спинакер получилось генейкер. Некое промежуточное значение. Ну и четвертый вариант площади грот плюс стандартный стаксель. Стандартный стаксель. То есть в пределах переднего треугольника он чуть-чуть перекрывает, конечно, это самое мачту. Ну, вот такой. В пределах переднего треугольника. И вот здесь чертим такую черту и имеем в виду, что все конструктора делают паруса, вот эти большие 4 градации, для нормального ветра максимально 12 метров в секунду, но я рекомендую вам сейчас записать до ветра 8 метров в секунду. Вот это все до скорости ветра 8 метров в секунду. Мы говорим о комфортном плавании. Если вы запузырите эти паруса при ветре 10 метров, вот 8 метров в секунду, а это очень просто определить. 6 метров в секунду это барашки появляются. Вот барашки плюс еще немножко, пошло 8 метров, и надо завязывать. Надо уменьшать площадь парусности. Мы с вами говорили, что у нас на гроте, помните, есть дырочки, называются люверсы, да? Вспоминаем устройство грота. Грот с дырочками, люверсы. Да, и это называется риф, и можем дать риф закручивать парус. На современных лодках ноги опускается, и эта площадь изымается из площади. И вот дальше градация идет для уменьшения парусности. Первый риф на гроте. Плюс стаксель, соответственно, уменьшенный. Ну, закрученный, немножко стаксель закрученный. Плюс напишу уменьшенный стаксель. Если это стандартные стакселя, которые на карабинчиках, то там их 4 штуки, номер 1, 2, 3, 4, меняйте на следующий. Если это на закрутке, просто надо закрутить там 1/3 часть и все. Дальше на хороших лодках идет 2 рифа. Второй риф, то есть еще меньше грота. Плюс опять уменьшенный стаксель. Ну, еще более уменьшенный, да?